Мы выиграли, то, что мы живем онлайн, мы жили в онлайн, и с нами невозможно манипуляции. Очень часто мы видели, как наши сбежавшие лидеры интерпретировали события с двухдневным запозданием. Некоторые, например, открытые письма, которые я представляла в прямых эфирах, доходили до руководства соответствующих ведомств только через неделю, хотя я всю неделю была в прямых эфирах. Да? То есть у нас сейчас фактически побеждают технологии, умение их использовать и жить онлайн. И я желаю всем жить как можно больше в онлайне, не позволяя с собой вытворять никаких манипуляций. А чему те же самые новые технологии не перемагают в России? Чему там, например, ну вы должны працює? понимать, что в России с начала 90-х существует закон такой же, как у нас для мобильных интер операторов по мониторингу интернета. Это значит, что там нет тайной переписки, там дислокации чего-то и все. Несколько лет назад у них был внедрена необходимость регистрации интернет-среди и модерации читательских комментариев. Да, то есть это означает, что на самом деле там тотальный контроль не только на государственном телевидении, но и в интернете. Включая, как бы, ну, понимаете, я считаю, что в России на самом деле есть еще историческое, совершенно неистребимый там русский шовинизм, и они не могут забыть, что он не империя, поэтому очень радуются на уровне среднего сознания, очень хорошо употребляют концепции, связанные с завоеванием и удержанием территорий. Так, Life как... News, ось, ось, ось проект он как якраз розрахований на онлайн передачу. Но на самом деле они занимаются информационным терроризмом и, и все, весь цей онлайн и на терроризм и скочується. Когда господин Киселев пришел к руководству РИА Новости, в своей вступительной речи к персоналу, он сказал, что в России закончилось время, когда все нуждались в новостях. Россия нуждается в образах. И товарищ никого не обманул. Он просто создает образы. А образы, вы знаете, он более художественный, более продуманный. Поэтому его легче кушают. Наша задача ему противопоставить честный, прямой, красивый образ будущей Украины, которая живет онлайн и ничем не отличается от западного мира.